Алоха, товарищи! Сидела вьюга, сидела где-то когда-то на перемене и думала, какое же видео можно создать, чтобы оно стало довольно популярным и похожим на видео, которое у меня уже выходило. И да, по названию, по обложке вы, наверное, уже поняли, что в этом видео я буду создавать троих персонажей из 4-го цикла. Но создавать я буду не одна, а с Фениксом. К сожалению, озвучки Феникса вы тут не увидите, потому что, я не знаю. Так что, кого же мы будем сегодня создавать? Сегодня мы с Фениксом создадим Голубку и Искру. Искра. Как вам угодно называть этих двух сестер из 4-го цикла. Позже к нам обещал присоединиться старший админ моей студии, чтобы познакомиться с ним. Тыкайте камень, чтобы создать с нами клиновницу. Давайте же начнем. Переходим в редактор. И еще одна крошечная вещь, которая не совсем влияет. И после этого я просто поставлю музыку. Никогда я не хотела видеть персонажей без аксессуаров. Даже маленький цветочек уже дополняет персонажа. Поэтому вы искру. Вот так вот. Я и добавила голубые цветочки. А пока что даю вам просто насладиться процессом. И мы готовы представить вам Искру, Клиновницу и Голубку. Ну, как вам наши морфики? Ваши впечатления вы можете отписаться в комментарии и рассказать. Наверное, вам интересно узнать соцсети участников этого видео. Соцсеть камня вы видите в правом верхнем углу, соцсеть Феникса в левом. Ага. А чтобы познакомиться с ними еще ближе, заходите в мой телеграм-канал, который видно на весь экран. Да-да. А сейчас совместное фото.